Привет, друзья! Сегодня у нас очередная история из сети. Но прежде чем мы начнем, обязательно подпишитесь на наш канал, чтобы не пропустить новое видео, а также оставьте свое мнение в комментариях. Ну а мы начинаем. Все мы знаем, что животные – это лучшие врачи, ведь они лечат лучше, чем любые лекарства. Большое преимущество предоставляется тем людям, которые держат в своем доме кошек. Не зря ходит легенда о том, что когда кошка идет к человеку и садится на него, она выбирает то место, где у человека болит. Именно таким образом кошка его лечит. Похожая ситуация о кошке и человеке случилась с одним дядей. Благодаря его сыну Эндрю Феллону эта история стала популярна в социальной сети. Как оказалось, его отец заболел, ему требовалась срочная операция. После ее проведения ему понадобилось много времени на восстановление. Отца Эндрю Феллона уже выписали из больницы и рекомендовали ему побольше отдыхать. Однажды, когда мужчина решил вздремнуть, его посетил неожиданный гость. Его жена и по совместительству мама Эндрю вышла ненадолго из дома в магазин. Она очень плохо закрыла входную дверь. Когда женщина вернулась, то была очень удивлена увиденным. Как оказалось, на кровати, где всегда отдыхал ее муж, она увидела его спящего. Все вроде бы ничего, но на нем лежал котик. Они оба так хорошо обнимали друг друга, что женщина аж улыбнулась. Конечно, удивляться тому, что кошка забралась на мужа и уснула, нечему. Как бы ни одно «но». В их доме нет кошек и никогда не было. Никто и близко не догадывается, откуда взялась эта кошка. Но, несмотря на это, вся семья очень рада, что она появилась в их доме в такой трудный период в их жизни. Уже позже отец Эндрю пошел на поправку. И именно благодаря этой кошке его курс реабилитации проходил намного легче и быстрее. Этой радостной новостью Эндрю решил поделиться со всеми своими читателями в Твиттере. Он опубликовал сообщение, в котором рассказал о неожиданном госте, который теперь живет вместе с его семьей. Пока его отец спал вместе с кошкой, мальчик решил заснять этот прекрасный момент. Именно эту фотографию он и прикрепил к своему посту. «Мой отец восстанавливается после операции. Мама вышла и оставила дверь слегка приоткрытой. У моих родителей нет кота». Именно так и подписал он свою публикацию. Оригинальный твит Эндрю набрал на данный момент почти 470 тысяч лайков и 80 тысяч комментариев. «Я очень счастлив, что мой папа идет на поправку. Мне будет особенно приятно, если эта фотография сможет заставить улыбнуться еще кого-то, кроме меня», сказал он в одном из интервью. Особенностью этой фотографии стало то, как отец парня крепко держит лапку кошки. Но вряд ли, что в скором времени папа Эндрю начнет вести кошачий блог. Во-первых, как оказалось, он не является сильным фанатом кошек. Но во-вторых, он не умеет пользоваться социальной сетью Twitter. «Теперь мне нужно объяснять папе, что такое Twitter», – пошутил Эндрю. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте перейти на наш сайт Остроумно, странички в Instagram и Facebook. Ссылки в описании.